Мягкий курточный плащевый хлопок на мембране от бренда Loro Piana. Вот таким образом выглядит с изнаночной стороны. Потрясающая мягкая пластика, ярко выраженное саржевое плетение, цвет серо-бежевый, отличный базовый, не пропускает влагу и не продувается, драпируется в складке умеренного объема. Замины остаются, но не слишком ломкие. Хлопок мягкий, приятный на ощупь и обладает красивым, деликатным, слегка жемчужным воском. Отлично подойдет для пошива курток, тренчей, плащей. Также можно сшить изделия из новой коллекции выкроек Кристины Юсуповой. Отлично подойдет.